Ну, рассказывайте. Задавайте вопрос расскажу. Хорошо, задаю вопрос: вы откуда? Родом из России, живу в Украине. Не, понятно, что Украина откуда? Не Крам... Одессы? Краматорск. Краматорск это где? Не знаю. такого. Донецкая область. Донецкая область. Это Россия или еще пока Украина? Россия какое имеет отношение? К чему? К Донецкой области. Это Украина уже не имеет никакого отношения а, к Донецкой области. Первый это слышу. Ну подождите, что у меня в газете написано? Сейчас прочтем. Секундочку. Ну, ладно, у вас газеты выпускают еще. Да слушайте, не, ничего здесь... А, не, написано. Вот. Где-то... В часовом яре отбили 20... Отбили штурм 20... Только это есть. Это недалеко от Краматорска. Понятно. Да это не важно. Какая разница, кто сколько... То есть вы еще на украинской стороне? Как жил, так и живу, так и буду жить. Понятно. А что сделаете завтра, когда придет Россия? Флажочек поменяете? Не придет Россия. Буденок уже есть? Не придет Россия, никто ее не ждет. Да куда она денется? Придет же. Не придет. Да придет. Я уже вам ответил. Да придет. Можете так думать. Россиянам по телевизору а говорят придет, все время вот это. Чисто гипотетический вопрос. А если придет, что делать будешь? Ну, нам не придет, мы в это не верим. Партизана уйдешь? Я же говорю, она не придет, мы в это не верим. Вот смотри, смотри. В, Харь, в Харьковскую область пришла. Там Куда в, город, пришла? В, этот, в Мариуполь пришла. Там, я не знаю, в Бахмут, там, в Авдеевку пришла. Там в Новоалександровку пришла. И там все флаги такие, все, все, все мы встречаем хлеб, соль. Где? Туда, сюда, сюда. Где-то вас встречают, где? Вы же не все. Кто вас там встречал? Люди выехали. Так те, кто, заш... кто зашхелился, Линия... чтобы к вам не бежать. Ведь они вы... там раз, с пирогами вылазили. Вот уже... у, них... у них кушать было нечего, но на пирог с солью они оставили. Я не пойму, куда Россия может дойти, если ты, живя в России, не можешь себе очки купить. Куда-то куда? Так уже дошла. А зачем мне очки покупать? Куда вы собрались доходить? Посмотри, ты. Не, а, подожди, подожди, ты давай лицо... об, оч об очках поговорим. Ты лицо России. Ты вот ты лицо России. Куда ты собрался идти? У вас. Да Вин... я не лицо России, вы не я просто. Вы не вас здесь никто не ждет, никто не хочет жить, как ты, например. Который, ну, типа, нету у него копейки, чтобы купить нормальные очки или хотя бы пойти в сервис. Я не знаю, у вас есть сервис или нет, чтобы отремонтировали. Кому, кому вы Слушай, слушай, а тебя а, очень волнует то, что у меня нет левой душки Я тебе отвечаю. А ты слышал ник... что-нибудь ник... про панцирей? Никого не Да и не надо, да и ну, ради и бога, вот слава богу, богу, что никому не нужно. Вот я тебе отвечаю. Вас а здесь кому никто нужен? не ждет, а Мы помогаем украинской а армии. Кому? Я, смотри, нужен украинскому народу. Вот, как и в принципе другие. А, а что не слушаешь туда? А что не в окопах-то? Ну, потому что я гражданин Российской Федерации. Я же вам ответил, родом из России, живу в Украине. Ну хорошо, какая разница, откуда ты родом? Вы там все эти, так сказать, разнообразные. А, а что ты не в окоп? Чё, ты Украину любишь? Не берут граждан Российской Федерации в структуру ВСУ. Не, подожди, ты, они а, берут, а, то есть ты вот а, приезжает бусик, и ты говоришь, а я гражданин России. И тебе говорят, а ну ладно, тогда давай. Да, У, нас так Крама... У нас в Краматорске бусиков нету. Бусики в большинстве случаев ездят э, или в большущих городах, или там в маленькие. Ну, ты, нас... ты скажи, я хочу. Блин. Блин. Город... Не берут. Учериста, не, не берут граждан. Иди там... На день закон на видишь, свою. есть закон. Вот все всем, чем могу помочь, это собираем дроны уд... FPV и передаем ВСУ. А ВСУ уже, ну уб... только так могу сейчас помогать. Да ладно, пойти на фронт уже. Давно Смотри, пора. какая у меня штучка есть. Это знаешь, что что, что это за фигня? Это такая фигня, которая да п... меня мало интересует, которая я С дрона. Слушай, а ты, с ты, сейчас где находишься? В Краматорске, как жил, так и живу. Да ладно? Да. Нет, ты не похож на жителей Краматорска. Как еще 47 тысяч э, жителей этого города, которые здесь проживают. Ты просто... уже... В принципе. Что ты говоришь? Да ничего, ты такой кадр интересный. Что? Ну, что, не получилось а... что-то? Хорошо, все, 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 давай от тебя Отлично, если абстрагируемся, да? Ну, ну, давай. Скажи, как ты думаешь, почему украинские мужчины не хотят защищать свою родину? Почему не хотят? Они же защищают. А почему они бегают от этих? Их там силы затаскивают. Так я же тебе говорю, они защищают. Те, которые защищают, они защищают. Те, которые не хотят, они не будут защищать. Они уедут, убегут. А зачем их собирают? Уебу. Ну потому а, что... В, автобус... потому... в Одессе вчера, ты слышал? Слушай, подожди, у вас есть такой кадр, спивак называется. Слышал его? Не, без понятия. Кто... А, как... понятно, что не слышал. Как да. еще раз? Вот в Одессе, спивак. Это кто такой? Это известный такой, видите? Кто? Ладно, неважно. Короче, он с Одессы. Аналитик Спивак? А ну давай посмотрим. Давай посмотрим. Аналитик спевак Одесса. Что-то я не вижу такого нигде. Нет такого, да? Это он известный где? У вас на России? Не, у вас. А, у... Ладно, неважно. А Зеленский, там же спроси Зеленский, кто такой. Еще раз. Ну вот там, где спивака не нашел, там же спроси Зеленский, это кто? Президент Украины. Понятно. Спивака нет, а Зеленский есть. Кто такой Спивак? Я впервые слышал. А Почевский, есть? Кто? Апачевский. Почевский? Почевский? Почевский. А -а. Почевский смотрим. Нету первый заместитель Министерства Украины по делам семьи, молодежи и спорта, основатель и финансовый директор клиники Евролауб. А нет, это Пальченко. А, да, это который, это который лекарство Слушай, а Диана Пальченко есть? Да слушай, смотри, я не понимаю вопроса, сам найди, загугли. Да не, просто я спрашиваю, вот, они нам уж... я им верю, а оказывается, таких нет на самом деле, поэтому спрашиваю. Я ну... хочу уточнить, я же хочу информацию нормально получать. Панченко есть такая. Да я не знаю, кто это такие. Вопрос в чем? Пожалуйста, загули. В чем вопрос? Панченко есть. Так в чем вопрос? Панченко есть, а потом будет вопрос. Бог, ты мой, давай... тебе тяжело, что ли, блин? У тебя интернет лимитировал. Панченко, смотрим. Диана. Диана. Так. А, Бог, ты мой, это та, которая убежала в этот. Куда убежала? Ну, смотрим. Ну, это та, которая э, у Медведчука работала. Да не важно. Скажи, сколько у нее просмотров? У которой нет уже журналистского удостоверения. А удостоверение это главное? Ну, если у нее нет удостоверения, он не журналист. То есть она. Посмотри. Она не журналист. посмотри, У меня нет удостоверения КГБ. Но в душе я КГБист. Да слушай, это же никого вообще не интересует. Ну, я тебе только что ответил по поводу... Ну, вот это... Ее так все, в принципе, в Ладно, давай. Называют. Мне задавай вопрос. Так не, ну ты же говорил, сейчас будет вопрос. Задавай, я слушаю тебя внимательно. Вот скажи, ну, понимаешь, ты меня раз и так... Я там слушал ваших активистов, там, патриотов, а оказывается, их таких не бывает. Ты сказал, там, то ли вообще нету и так далее и тому подобное. То у а, нас наши, а, патриоты... вообще... наши патриоты. Ну, это ребята... Я даже растерялся, Нет. Чего Нет. тебя спрашивают? Наши патриоты это ребята, которые защищают нашу родину, точнее родину Украинскую. на русском языке. Родину. Бегут там прячутся и на родину Украины. Украины. Патриот это эти люди, которые в тылу допомогают украинской армии. Вот это действительно патриоты. патриоты это также те люди, которые занимаются где-то спортом, выходят с украинским флагом и не дают забыть всему миру, что война продолжается в Украине, и украинскому народу нужна помощь. Вот это патриоты. А вот это Это Панченко, который у Медведчука э, работал. Ну, слушай, она же, если не ошибаюсь, уже в России или еще нет? Это тайна большая. Не тайна большая. Давай, давай заулим А ну... загуглил. Так, а ну где она? Сейчас, так. в данное время. Смотрим. А ты что такой штырлис? Можешь сразу узнать, где я... А, можешь узнать, где я нахожусь? Так, а ты мне зачем вообще, не пойму. Ну, я не Панченко, как понятно. Нет, ее уже в Украине, она убежала давным-давно. Как только поняла, что сейчас ее будут привлекать за дискредитацию украинской, э, украинской армии и украинского народа. Она ну, раб... где она сейчас? Она работала, где пока она? кунг Путина Медведчук находился. Она сейчас в России и время от времени выезжает где-то за границу. Понятно. А что она у вас сильно волнует так? Не, ни в коем случае. Я даже не знал, кто это такой, такая, пока вы не сказали. Вот я а нашел... ты не смотришь? Я... Да я не знаю, кто это такая. Даже она вас волнует. Видишь, мне вопросы задаете. Панченко, ну, ну, 60, еще 60 миллионов в месяц ее смотрят. Что-что? Еще раз. 60 миллионов украинцев в месяц ее смотрят. Ну, статистика. Где статистика? Давай посмотрим, на это. Где найти статистику? Ну, набери Диану Панченко. Давай. Пишу. Давай посмотрим твое вранье. А ну, да от зачем? открыл. Где статистику найти? Ну, там и каналы, YouTube и Telegram. А где статистика? Какая статистика просмотров? Так, а где статистика? Нету статистики, прикинь. Ну, не знаю, как это искать, я старый человек, ну, ты молодой, умный. А как Давай это ну... так, стати... статистики нету? 60 миллионов украинцев, ты говоришь, смотришь. Прикольно. А где статистика? Ну найди там ты умный я вижу по глазам. Откроете маленькую тайну, но статистика находится лишь у человека, который, который ведет канал. Вот это не публичная информация. Заниматься враньем плохо. Ясно. Вот как бы тебя не снести и посмотреть, я бы сейчас. Ну у меня просто ну, я зашел я к ней на YouTube канал, вот прям сейчас зашел. И не поверишь, но статистики там нету, так как статистика в личном кабинете автора ну Почему? Я вхожу сейчас на канал и вижу, вот я хочу подписаться на канал. У меня подписано там 200 тысяч подписчиков, миллион подписчиков, 10 миллионов подписчиков. ну, прежде хочу подписаться. Ну, посмотрим. и мне предлагают, хочешь подписаться или нет? Ну, что Чё ты... Чё ты... Слушай, Слышать, я, вот, вот... я вот посмотрел в интернете, сколько украинцев в мире, и общее население украинцев во всем мире вместе с Украиной и людьми, которые живут за границей, это 45 миллионов. Пытаюсь определить, а где ты ши, еще 15 нас считал? У нее на канале. Пересматривают, да понимаешь? Ты у Зеленского посмотри, сколько просмотров. У нее на канале ты посмотрел. 150 миллионов Какие еще 150 миллионов? Понимаешь, люди пересматривают. Хотя... Алё, какие еще 150 миллионов? Что ты несешь? Где ты это уже прочитал, что у него 150, у него 150 миллионов просмотров? Где? Слушай, слушай, слушай. Где? Слушай, а ты правда думаешь, что у вас 150 миллионов? Где ты говоришь 150 миллионов у него просмотров? Давай, мы твое вранье врань. проверяем. цифра. Ну что ты, в... не работает про вообще. Подожди, подожди, скажи мне, а сколько какой у вас главный канал э, на Украине, где больше всего просмотров? Какой блогер лидирует? Канал в Украине? Ну телеграм-канал какой лидирует по просмотрам? Телеграм-канал. Ты не знаешь про это? Лидирует... Есть такие телеграм-каналы? Без понятия вообще. А ты вообще хорошо в Ютубе кто главный блогер у вас? На Украине. В Ютубе у кого самое большое количество просмотров? В ну кроме Верхней Сердючки. В И Зелецкого, конечно. В Украине кто? Блин, слушай. На Был украине. такой в Украине... Как же его звали? Он еще... Он Ютубом занимается еще с детства. Переключаемся. Забувся. Как еще его звали? Типа... В Ютубе. Маленький такой, он в Америці уже там дымно проживает. Он еще детячую какую-то программу там вв ⁇ Иван